что четверг отлично подойдет для совещаний, переговоров и презентаций. Для того, чтобы начать придерживаться определенного режима. Овны – решения, которые принимаются окружающими или начальством. Нихуя не видно, блядь. Так что не торопитесь менять свои планы. Сам день подойдет для начала обучения, но только в случае, если вы действительно нуждаетесь в этих знаниях. Держите себя в руках. Это относится и к еде, и к обсуждению важных вопросов. Раки, если вы чувствуете, что с вами стали вести себя как-то иначе, скорее всего, дело в вашем поведении. Львы, ваш девиз на этот день лишь едешь, дальше будешь. Не торопитесь, и тогда вы все успеете. Девы, подсчитывая предполагаемые траты, вы можете ошибиться как в одну, так и в другую сторону. Так что лучше все перепроверить. И сам следует быть увереннее в собственных силах. Если возникнет какой-нибудь вопрос, заняться его решением надо сразу же. Скорпионы, вашим предложением сегодня